Ну что, ветер усиливается, и тучи становятся еще сильнее на самом деле. Там совсем прям, ну тише, там совсем прям черное небо. Даже Котофей пришел. Привет! Привет, Бубу! Ты такой красивый. Ну тише, Дамир. Я себя не слышу. Вот так вот у нас. Ветер потихоньку усиливается, усиливается, усиливается. Дождик был немножечко так моросил. Вот. И ветер усиливается, небо черное. Я потом расскажу, как вообще что прошло. Остановилось ли все на этом или стало сильнее. Я потом обязательно поделюсь с вами. Так красиво. Может, и красиво, но мне надо, чтобы папа вернулся с работы. Я же переживаю. Пошли руки мыть. Как же красиво, невыносимо жить не с тобою. Тыры-ты-тыры. Быть нелюбимым. Нападение, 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 нападение. Качала. Так сильно ветки только что качала. Да, и глянь, прям совсем темно стало. Ой, я хочу показать. Зачем ты это? Я даже стихман читал, а потом Ого, какая темень. иногда мы учили. Ну что, друзья, на улице совсем у нас стемнело, как ночью. Небо совсем черное стало, на улице дождь, очень-очень сильный ветер, очень сильно небо черное, стемнело. Просто камера, она не всегда это передает. У меня как-то камера снимает, как будто на улице светлее, чем есть на самом деле, когда я снимаю из квартиры. Вот, поэтому на улице, ну, уже как ночью, вот, и очень сильный ветер, что там видно? Там очень сильный ветер, и все небо, оно такое черное. Вот. Приходят смс-ки от МЧС, что лучше дома посидеть, вот. И что, естественно, нельзя выходить ни в какие турпоходы и так далее, вот, какие-то туристические дорожки и так далее. Вот. У нас еще турист один пропал. Мы это, кстати, с вами обсудим как-нибудь обязательно, вот. По поводу туристов, походы какие-то, обязательно ждите, потому что мы сами ходили в горы, и на скалы ходили, и много куда ходили, и поэтому эта тема для меня животрепещущая, мы ее с вами обязательно обсудим. И еще раз снова хочу сказать вам пока. Понедельник подходит к концу, я сейчас буду готовить ужин. Бубунька. На меня только что кот. Что это, сок? Да, это сок, иди пей. Мы его купили вместе с тобой только что. А что это? Чай холодный старый? Сок, конечно. Это не чай холодный старый, это сок. Я что, по-твоему, тебе бы чай холодный старый поставила бы? Что? То есть я такая, да? Нет. Ну ты все, иди отсюда, разговаривай. Я вообще не слышу то, что ты сказала. То есть, по-твоему, я могла тебе принести старый чай какой-нибудь холодный? Нет. Он будет днями у тебя там стоять. Я убираю, неправда. Не надо обо мне так говорить. Понятно? Понятно? Я надеюсь на это. Короче, друзья мои, давайте до новых встреч. Еще раз хочу вам сказать хорошего вам дня, хорошей вам ночи, спокойной ночи, вот действительно спокойной. Особенно тем, кто живет в Приморском крае, чтобы ни у кого не отвалились крыши, не улетели с ветром, чтобы никто не уходил под дерево, чтобы все живы были, все здоровы, вот, чтобы этот ветер не закончился вот такой сильный, не закончился ничем плохим, чтобы все было хорошо. Нехай все буде добре. Все. До новых встреч. Просто это такая травка. Я люблю, я понимаю, но есть такой еще герой Петрушка. Кот хочет свои дела сделать, иди. Так, короче, друзья мои, это фокачча. Друзья мои, это фокачча. Это фокачча, блин, я вспомнила это слово, я постоянно забываю, когда мы заходим в спар, я всегда забываю, как называется эта лепешка с сыром, чесноком. Это фокачча. Я вспомнила. Я это не вот так, я думала. Папа будет еще карамель готовить сейчас. У нас Да будет... это просто сахар, просто вот на сковородку взять. Нет. Он там что-то, рецепт у него. Прикольно. Я не так думаю.
Прекрати. Видишь, какой папа кудесник? Сейчас будет куча попкорна. Пахнет так попкорном. Да. Такой аромат. Красота. Ну, боже мой. Папа сейчас делает карамель. Будет часть с карамелью и часть как... Иди теперь за этим шариком. А часть будет соленая, как ты хотел. Папа учел все твои пожелания. И фильм будем смотреть. Что-то будем смотреть сейчас интересно. А я сейчас пока пропылесошу быстренько. Хорошо? Да. А я быстренько тебя съем. Ешь. Пока-пока. Потом подойду. Какая радость. Где ты, где ты, где ты? Радость, ты предвкушаешь, да? Пока, бабушка. Да им же без ничего, тебе вкусно. Часть будет с карамелькой, часть соленая. Танцы, танцы, танцы. А как ты не это все видишь? Это папа сам сделал карамель, Это сам? это соленые, да. Да, попробовать? Пробую. Солила? Там надо мелко. Это обалденно. Боже. Вовка, ты кудесник. Сейчас, что я сказала. Лучше, чем в кинотеатре. Очень вкусно. И карамель. Обалдеть. И в игру выиграл. И попкорн обалденный сделал. И кофе готовишь. Почему-то на меня кот только смотрит странно. Ой, устала. Я устала. Фу, кошмар. На бровку напасать. Вова. И калтойские хлопчаки. Не знаю. Это про грузинских, по-моему, мальчишек. Боба, присоединяйся. Занимательно. Попкорн занимательно. Бу-бу. Ложись. Кто подушечку Будет подготовила. 7, 8, 9 пингвинчик. Хотелось бы 10 вот пингвинчик. Лежи. Шарик. Шарик тоже хочет яйца, да, высиживать? Друзья, фильм закончился, мы сейчас будем купаться и спать, а Дамирчик предсказатель будущего. Он в день 3 предсказания делает, да, Дамирчик? Нет, А еще... могу сделать для тебя. Спасибо. А еще, что ты еще делаешь? Я Еще. предсказываю будущее. А еще он нам провел лекцию про сингулярность. Ну, это понятно, это я хотела сказать. Про что еще? Про века, эпохи всякие, да? Да, что в конце века технологии находятся в тупике и новые не понимаются. И тогда человек эволюционирует что-то новое, пытается создать. Не ешь меня! Да, А Бубу как классно на мне уснул. Да, да, Во того, время что просмотра. не понимает, человек может выйти из такого тупика. Ага. Человек это эволюционный тупик, этот век. Потому что дальше тяжело развиваться. Угу. А на мне Бубу уснул. Так мило, он так лежал. Я ему так положила руку на голову, вторую руку на животик. Ну, поспал так. Будущее виртуальная реальность, без нее невозможно будет жить. Угу. Это будут обычные очки, а далее Я будет вся сама послушаю лекцию дальше. прозрачная. Друзья мои, понедельник день тяжелый, но вторник бывает иногда еще тяжелее. Всем хорошего вторника и хорошей недели.